Я в шоке, приятном шоке. До Нового года получили батончик Success Bar. Это лечебный полезный батончик, натуральный, без сахара. Как раз в тот день заболел сын младший, затемпературил до 38. И, конечно же, мы попробовали, да, дала ему батончик. Вечером хотела дать парацетамол, чтобы он нормально спал. Померила, градусник положила и смотрю 37,2. Вот так и прошло вот эта болезнь, да. Я даже запаниковала, что уже не будем участвовать на школьной елке и так далее, да. Но все прошло благодаря вот этому лечебному батончику Success Bar. Андрей Артурович, благодарю.